Добрый день, дорогие пользователи! Меня зовут Букаренко Татьяна. Я консультант по бухгалтерскому и налоговому учету в компании SoftUnion. Сегодня поговорим про НДФЛ в Камине 5.0, а именно про НДФЛ с отпускных и про НДФЛ с зарплаты. Для отпускных свои правила расчета и удержания НДФЛ, для зарплаты свои. Если мы рассматриваем зарплату, то НДФЛ исчисляем зарплаты в конце месяца документом НДФЛ и перечисляем в бюджет на следующий день после выплаты зарплаты. А если мы говорим про НДФЛ с отпускных, то мы его рассчитываем в документе выплата и перечисляем в бюджет до конца месяца. Хочу вам рассказать, что значит НДФЛ на дату выплаты. Давайте рассмотрим ситуацию. У нас есть несколько начислений, то есть табелей. В Камине табель – это начисление. Мы видим 50 и 30 тысяч начисленной зарплаты. Также мы можем посмотреть НДФЛ с этих сумм. Он рассчитывается в общем порядке, как и полагается, с заработной платы. Также можем посмотреть НДФЛ за февраль. Сейчас, минуточку, не рассчитался. Вот так. И сразу хотелось бы объяснить немножко про этот документ. Здесь не очень простая таблица, вроде как понятная, но вроде как и путаются. Давайте рассмотрим. У нас есть колоночки: сотрудник, табельный номер, вид дохода, валовый доход, вычет на детей. И налог с начала года и налог, исчисленный ранее. Они чем отличаются? Первая ячейка. Она собирает весь налог с начала года. Нижняя ячейка, она показывает, сколько было исчислено НДФЛ до текущего месяца. Следующая колонка — НДФЛ по документу и НДФЛ за месяц всего. Они иногда могут различаться как раз таки на НДФЛ с отпускных или больничных листков. Мы с вами позже рассмотрим эту ситуацию. Пока у нас идет все ровненько, все понятно. Проведем, закроем. После этого в марте сотрудник у нас идет в отпуск. Мы сделали кадровый приказ на отпуск и сделали начисление по среднему. Именно документом начисления по среднему происходит расчет отпускных в Камине 5.0. Можем посмотреть этот документ. Сотрудник уходит в отпуск на 14 дней, и мы ему должны заплатить этот отпуск. Но перед этим давайте немножко зайдем вперед и посмотрим наш табель. Если мы его посмотрим, то вот наш сотрудник Герасимов, он уходил в отпуск, у него, естественно, пересчиталась заработная плата и рассчитался соответствующий оклад. Если мы сейчас сделаем документ НДФЛ за март, то мы здесь увидим, что НДФЛ рассчитан не со всей суммы, то есть не тот, который мы бы хотели здесь видеть. Если мы будем анализировать наш НДФЛ, только опираясь на один этот документ, у нас будет множество ошибок. Ну, давайте посмотрим. То есть мало того, что у нас неправильно рассчитывается НДФЛ, я вам сейчас покажу почему, у нас еще и валовый доход неправильно отражается. Ну, первое, что мы можем с вами заметить здесь после проведения отпуска и зарплаты, то, что в этом документе не появляется вид дохода отпуска. И если мы сейчас посмотрим с вами наш свод универсальный, то увидим, что у сотрудника за этот период было начислено не 131 тысяча, а 143. И именно с этой суммы у нас должен рассчитаться НДФЛ. А сюда даже в базу не попадает наш отпуск. Для того, чтобы с отпуска рассчитался НДФЛ, нам нужно сделать документ выплаты. Переходим в раздел «Удержание и выплаты», создаем выплату. Пусть это будет 16 марта.
Здесь очень важно указать вид операции в выплате. Если мы платим больничные и отпуска, это должны быть межрасчетные выплаты. В поле «Расчет» мы можем выбрать либо начисление, либо документ. Мне нравится выбирать документ. В следующем поле я могу подобрать тот документ, который мне необходим. Я выбираю начисление по среднему. Вот мой отпуск. После этого я нажимаю кнопочку «Обновить всех». У нас подтягивается строчка с суммой, которую мы должны уже выплатить сотруднику за вычетом НДФЛ. И посмотрите, пожалуйста, прямо в этом документе рассчитывается наш НДФЛ. И после того, как мы поставим галочку, что эта заработная плата, этот отпуск выплачен, проводится наш НДФЛ. И после этого проведем и закроем. Теперь давайте попробуем заново пересчитать наш НДФЛ за март. Перед этим мы должны... Он у нас уже отменен, хорошо. Просто перед тем, как мы перерасчитываем какой-то документ, в камине его сначала нужно отменить. Рассчитываем. И как раз таки здесь видим уже, что вид дохода не обозначается, поскольку их здесь несколько. Чтобы развернуть группировку, мы можем воспользоваться клавишами «Свернуть группировки» и «Развернуть группировки». Мы разворачиваем, видим вид дохода 2012, это то, что нам нужно. Видим базу, с которой исчисляется наш НДФЛ, и налог, который исчислен с этой базы. Здесь мы можем посмотреть также, что НДФЛ по документу отличается от НДФЛ за месяц всего. Это связано с тем, что с отпускных НДФЛ рассчитывается в документе межрасчетная выплата, а с зарплаты НДФЛ рассчитывается в документе НДФЛ. Также внизу мы можем увидеть общую сумму НДФЛ за март и общую сумму НДФЛ к удержанию. Программа также нам указывает, что ранее рассчитано у нас 1553 рубля. Это НДФЛ с отпуска. Проводим и закрываем.